злодей напрасно горестью своей и хладным страхом пораженный зовет любовницу беду. Он видит лишь летучий пух, летучим ветром занесенный. До утра юная княжна лежала тягостным забвением, как будто страшным сновидением объята. Наконец она очнулась пламенным волнением и смутным ужасом полна. Душой летится наслаждением, кого-то ищет с упоением. Где ж милый, шепчет, где супруг, зовет, и помертвела вдруг, летит с боязнью вокруг. Людмила, где твоя светлица? Лежит несчастная девица среди подушек пуховых, под гордой сенью балдахина. Завесы пышной перины в кистях, в узорах дорогих. Повсюду ткани парчевые, играют яхонты, как жар. Кругом курильницы золотые подъемлют ароматный пар. Довольно, благо мне не надо описывать волшебный дом. Уже давно Шахерезада меня предупредила в том. Но светлый терем не отрада, когда не видим друга в нем. Три девы красоты чудесной, в одежде легкой и прелестной, княжне явились, подошли и поклонились до земли. Тогда неслышными шагами одна поближе подошла, княжне воздушными перстами золотую косу заплела. С искусством в наши дни не новым и обвела венцом перловым окружность бледного чела. За нею скромно взор склоняя, потом приближилась другая. Лазурный пышный сарафан одел Людмилы стройный стан. Покрылись кудри золотые, и грудь, и плечи молодые фатой прозрачный, как туман. Покров завистливый лобзает красы достойной небес, и обувь легкая сжимает две ножки. Чудо из чудес! Княжне последняя девица жемчужный пояс подает. Меж тем незримая певица веселой песни ей поет. Увы, ни камня ожерелья, ни сарафан, ни перлов ряд, ни песни лести и веселья души не веселят. Напрасно зеркало рисует ее красы, ее наряд. Потупя неподвижный взгляд, она молчит, она тоскует. Те, кои правду возлюбя, на темном сердце дней читали, конечно, знают про себя, что если женщина в печали сквозь слез украдкой как-нибудь на зло привычки и рассудку забудет в зеркало взглянуть, то грустно ей уж не на шутку. Но вот Людмила вновь одна, не знает, что начать она, к окну решетчату подходит, и взор ее печально бродит в пространстве пасмурной дали. Все мертво, снежные равнины